Главная мотивация на 2019 год. Моя главная мотивация на 2019 год ⁇ это максимально правильно распределить свой человеческий ресурс чтобы оставаться эффективной в том, где я есть, ну, с точки зрения бизнеса, но при этом очень качественно отстроить свое личное время. Мне кажется, сейчас большинство предпринимателей как раз задаются топ, один из топовых запросов как не сгореть, как не перегореть, как продолжать быть эффективным, как быть суперчеловеком. Так вот, наверное, моя основная мотивация не понять, как стать суперчеловеком, а понять, как правильно балансировать в условиях. Такої безумної динаміки жизнення, яка у нас сейчас существует. що для вас основні э, сфери життя: сім'я, бізнес, да. э, э, сім'я, робота чи? Ну, как у любого нормального человека, конечно, ну, прежде всего, это личное пространство, да, то есть это семья, это любимые люди, после этого идет бизнес. Мне кажется, что, знаете, был такой период в моей жизни, когда я вот тоже отвечала, там, это семья, бизнес, там, и так далее, спорт большая часть моей жизни, но это было такое, знаете, как лукавство, потому что, если посмотреть на мою жизнь, то 80% жизни это бизнес, вот. И очень-очень-очень-очень мало времени остается на личное. Но это вот как раз то, над чем я работаю, то, что является для меня большой мотивацией. И теперь я уверена могу сказать, что номер один это все-таки мое личное пространство. Номер два это бизнес, который помогает мне быть счастливой mm -hmm. в личном пространстве. Так. Ну и чтобы держать это все, как говорится, в строю. Да, это спорт, медитация, йога и так далее. По по відсоткам зараз бизнес, семья это спорт. Mm -hmm по процентам а, распределения часов mm -hmm. Сколько? сколько mm -hmm. Если раз говорить о распределении времени, то все-таки mm -hmm. по-прежнему 70% <laughs> это работа. Но опять же, потому что как руководитель бизнеса очень много процессов да, mm -hmm. завязано. И а, вопрос в том, то, что я сейчас меняю в себе, это эффективная оптимизация, да, да, как удержаться на, на гребне волны, да, знаете, я серфингом тоже занимаюсь, как удержаться на гребне волны, когда она уже совсем падает, да, то есть это так. вот такой очень и стоит ли с нее спрыгнуть, чтобы споймать новую, как бы высокую волну, поэтому я перераспределяю сейчас время, но на данный момент все равно тот ритм жизни, который есть, это где-то 60-70 это работа, а остальное это спорт и, прежде всего, личная жизнь но она стала более осознанной и более эффективной, скажем так. Это время стало более эффективно расходоваться, использоваться и так далее.